Если вы решили сделать дома ремонт и нашли какого-то ремонтного мастера, либо даже какую-то бригаду, которая вам пообещала сделать ремонт, вы не заключили ни один договор, не пугайтесь, несмотря на отсутствие письменного договора, вы все равно можете защитить свои права в судебном порядке. Нужно будет собрать определенный пакет документов, доказать, что было намерение, доказать факт того, что они выполняли эту работу и вы ее оплачивали. На самом деле сейчас это очень легко доказать с помощью переписок, банковских переводов и так далее. И несмотря на отсутствие письменной формы договора, все равно суд будет на вашей стороне. И вы все равно сможете защитить свои права в соответствии с законом о защите прав потребителей.